Вы в курсе, что 90% людей из вашего окружения все равно на ваши проблемы? А остальные 10% людей будут рады, что они у вас есть. Так что нет смысла тратить свою энергию на обсуждение проблем. Наслаждайтесь жизнью, получайте удовольствие. Да, у вас будут проблемы, у вас будут трудности, но это нормально. Это неотъемлемая часть нашей жизни. И даже если вы добьетесь успеха, это не значит, что у вас не будет проблем. Они будут. Не рассказывайте о них людям. Лучше сосредоточьтесь на том, чтобы получать удовольствие от того, что вы делаете. Это не просто слова, это то, что действительно работает, потому что я проверил это на себе. Хотел бы я знать эти